2014 год, в сентябре я закончил карьеру игрока. Заканчивал в Румынии, в моем клубе «Колораж». И с ноября месяца начал тренировать детей. Сначала у меня был 2001 год рождения, 2002 и 2005. 2001 2 уже выпустился, а сейчас занимаюсь уже четвертый год. Пятый год пошел 2005 годом, тренирую их

В прошлом году мы стали вторыми по стремительному мячу. Сейчас детская лига 2005-2006. Мы вышли в первую шестерку, попали. Школа называется ДСШ Портовик. Это при правкоме Порта Южного у нас ДСШ. Тренеров у нас три тренера. И детей занимается, ну, около 100 детей занимается. Стабильно нас спонсирует правком Порта. Оплачивают поездки, оплачивают турниры, оплачивают ну, чемпионаты Украины. Как бы и зарплату тренерам. В 2005 году рождения. Вот в этом году я больше ставил цель тактическая, техническая работа, как бы больше, так сказать, работа индивидуальная работа, работа в парах, работа в тройках, чтобы ребята учились на скорости, самое главное, это все Тактически, технически у них в этом году, чтобы уже сформировались и дальше уже набирали больше физическую форму. Чтобы ребята, чтобы учились защиту рационально, один в один играть. Это очень подвижность игрока. Игрок должен быть Э, уметь и обыграть один в один и защищаться один в один. Это как бы основа как защиты, так и нападения. От этого строится очень многое. Что в нападении, что в защите. Ну, как бы у нас южный город небольшой, как бы, очень большая конкуренция детских видов спорта. У нас как бы и баскетбол, и гребля, и футбол. Тяжело набрать, всего лишь четыре школы и набрать, м -м -м, ну, у нас мальчики только гонбол. Тяжело набрать, как бы. Уговариваем, ходим, Старайся на тренировки интересные делать, чтобы дети приходили, смотрели, за им это нравилось, тогда только можно привлечь.